to go anyway, just so I can see you too on the webcam. И я объясню, кстати, почему я принял это решение. Дима, на самом деле, видела, как она работала над этой коллекцией, мы ее там отбирали, но она не думала, что будет супер глобально. Okay. Come here. Oh, that's good. Peka på honom då. Come on then. Come on. Come on then. Come on then.
Come on then. There we go. Stupid dog. Does that hurt? Mm-hmm.